Триває програма тиждень. Жодного закону за робочий день. Такою була ефективність роботи парламенту цієї п'ятниці. Оцінюючи роботу Верховної Ради, загалом народний депутат Микола Томенко назвав її дешевим політичним театром. Я не пам'ятаю, друзі, жодного засідання, яке б ми почали о 10-й годині. Я не починаю, не пам'ятаю жодного засідання, яке б ми після перерви почали вчасно. Я не пам'ятаю жодного засідання, де би ми вичерпали порядок денний. І на підтвердження цих слів кілька реплік голови Верховної Ради, які ми зібрали за минулий тиждень. І це ще не все так лише невеличка дещиця. Шановні колеги, я прошу всіх народних депутатів е, зайняти місце в залі. Е, прошу, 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 прошу. Прошу підготуватись до голосування ще раз. Запрошую всіх до зали, до народних депутатів, будь ласка, заходьте. Секретаріат, будь ласка, запросіть до зали. Ну не всі, не всі голосують, не встигають. Не встигають, бачу, що не встигають. Я прошу керівників фракцій запросити депутатів до зали. Шановні колеги, прошу сконцентруйтесь на роботі, будь ласка, займіть свої місця. Приготуйтесь, будь ласка, до голосування. Абсолютно ж нормальний закон. З нами Вадим Рубінович, народний депутат України з опозиційного блоку. Вітаємо, пане Вадиме. І вам так. Ну от е голова Верховної Ради змушений постійно нагадувати депутатам, навіщо вони в цій залі. От е щодо дисципліни. Ну, вы знаете, вы показали, конечно, часть, я там внутри сижу, это каждый день смотрю. Я думаю, что народ тоже видит, что происходит. Мы пришли туда делать законы, мы пришли улучшать жизнь, а я считаю, что вот закончился сколько, 100 дней парламента. Посмотрели на улицу, стали хуже жить, да. Значит, я считаю, что этот парламент, безусловно, антинародный. Я считаю, что этот парламент ничего не делает. Я думаю, что по количеству нарушений законов он находится на каком-то невероятном уровне. Я не понимаю, как принимаются законы там. Я подал 19 законопроектов, в частности... Касающиеся очень многих вещей сегодняшней жизни. Я простую вещь, прошлый парламент ненавидели за это кнопкодавство. Я подал закон об уголовной ответственности за голосование за кого-то. И что? И вот там как-то клерки, знаете, передвинули туда-сюда. Я прошелся по кабинетам, там тысячи людей сидят десятками лет, Обслуживающий каждого депутата. Я подал законопроект о том, чтобы они так родину любят, кричат, так а то, все. Я говорю, давайте Феофанию отдадим просто бойцам и всем, кто пострадали. О, хороший закон! Даже в зал не вынесли. Я подал законопроект, чтобы 30% во всех этих структурах, вот их, которые они себе создали, было забронировано за молодежью, не киевской, с другой молодежью. 30% как инвалиды, уже никуда попасть. Закона нет. Подхожу к руководству, где законы. Знаете, все стоят тут как плотненьким рядом. К нам претензии есть, мы его расписали. Я вам скажу страшную вещь. Я подал законопроект по Порту франко для Одессы, потому что Одесса сегодня последний порт Украины, который у нас есть, мы должны его ле леять, холить, я знаю, и помогать. Российская империя это делала. Был на комитете. Я просто в ужасе был когда. Я пришел, они говорят такую вещь. Я вам скажу логику вообще разговора и уровень развития. Они говорят, знаете что, законы вас отвергаем. По двум причинам. Первое. Может в якийсь из пунктов, в якийсь сепаратизм залезы. Второе, он говорит, а почему вы делаете это в Одессе? Давайте вот во Львове хорошо бы делать такое. Я говорю, так возьмите экскаватор, вырайте во Львове море, поставьте там порты, и давайте там тоже порта Франка делать. Ну, безумные люди какие-то, они не видят, что в стране происходит. Просто не понимают. Сейчас, вот я у вас был, я смотрю сегодня целый день передачи, был на двух каналах. Они ни при чем. Блога Борошенко ни при чем. Лешко тут был блок, ни при чем. Да вы же только что голосовали за бюджет, забрали у людей 15% с пенсии. Вы сами проголосовали за бюджет, который ночью принесли вам за 2 часа. Все в порядке. Гонтарев это, дайте ей договорить, давайте ее выгоним. Нет, давайте ее обругаем, матюкаем и выгоним. Для чего? Вы же ее с зала выгнали, мы договаривались выгонять ее откуда? С банка. Происходят страшные вещи. Знаете, я вам так аллегорию скажу. Как бы начиналась эта революция под названием «Украинцы должны жить хорошо». Потом это в связи с военными действиями трансформировалось, украинцы должны жить. А сейчас, благодаря правительству, украинцы должны. Все. Все, что мы пришли, мы должны. Мы уничтожена гривна, уничтожено государство, разрушена экономика. Но все ее любят, эту Украину. Посмотрите, какие они патриоты. Они говорят, вот тогда паразиты эти были раньше, а вот сейчас, наконец, мы... Да лучше бы вы не любили страну так, как вы любите. Ну, что до э, змін, которые э, декларировались и какие, возможно, сейчас происходят, это я до того, что що... Верховна Рада дала згоду на арешт трьох суддів Почерського суду Сергія Вовка, Оксани Царевич та Віктора Кицюка. Усіх трьох суддів підозрюють у вихваленні завідомо неправосудного рішення щодо активістів автомайдану та в інших справах. Суддю Вовка, Голосівський райсуд Києва, вирішив не брати під варту. Своє рішення обґрунтував тим, що винувачення не надало переконливих доказів для обрання підозрюваному запобіжного заходу. Тим часом Вінницький міськсуд переніс розгляд справи судді Почерського райсуду Царевич під час Вчорашнього судового засідання прокуратура наполягала на арешті царевич. Адвокати її заявили, що свідки, які проходять у справі як потерпілі, не мають претензій до підозрюваної і навіть готові внести у разі її арешту грошову заставу. За неї засідання у справі Царевич та Віктора Кіцюка перенесено на наступний тиждень. Нагадаю, суддя Вовк виніс обвинувальний вирок екс-міністра внутрішніх справ Луценку Кицюк і Царевич розглядали справу про вбивство Євгена Щербаня, в якій фігурувала і проходила Юлія Тимошенко. Щодо е, от, цих справ. Ну, вы знаете, я думаю, что все мы понимаем, судебная система не просто коррупционная, она это из основ наших несчастий. Но вот эта показательная порка трех человек, которые как бы странно выбраны из общего, я думаю, что это не просто не на пользу, а наоборот уничтожает всю систему. Что делается? Говорят, тут вот мы посадим сейчас. Но вы знаете, кто должен давать команды теперь, какие решения принимать. Не с этого надо начинать. Мы не можем залатать вот эту дырку одной иглой. Нельзя так делать. Нам нужно судебную систему, как и правоохранительную, как и все остальное изначально менять. От того, что мы пригласим там два грузина и одного литовца и еще выгоним или посадим трех судей, в мире ничего не поменяется. Кого они запугали этим самым? Сейчас, видите, начинается противостояние судебной власти с государственной, другой. Ну, это, это все не нужно. Есть простые рычаги, которыми надо следовать. Нельзя просто так схватиться. У них же по плану. То год никого там ничего, ни, никто не рассматривал, не сажали. Тот приходит план, надо посадить. Я вот слушал, 100 судей. Что это за план безумный такой? Что значит, как можно сказать, посадить 100 судей? Это в тридцать седьмом году давали такое задание. Может, их 200 надо посадить, если они нарушают закон. Разнарядка, Но не обязательно это. же 100. Это разнарядочные посадки <кх> не нужны. Сегодня значит, предъявляют обвинения представителям э, прошлой власти. Я, я все время смотрел, когда предъявят обвинения за какие-то действительно серьезные хищения, нанесения ущерба. Что-то не так сказал, что-то не так сделал, что ну, что это такое? Это, это борьба, кукурузу у нас была, там я знаю. Все это мы все видели. Смотрите, нам надо сегодня понять одну вещь. Сегодня мы находимся в одном шаге от краха экономики. Краха. То, что натворило это правительство, я считаю, что такого ущерба Украине еще не наносилось. Ну хорошо, это уже есть. Что можно сделать? Надо всем собраться сегодня, принять ответственное решение. Надо срочно убирать правительство, во-первых. Это, это срочно, причем без эмоций, без политики, без ничего. Срочно изолировать его от экономики. Потому что оно не просто вредит, как бы, оно уже уничтожает ее. Второе спокойненько подвести итог, создать маленькую быстро комиссию, проверить, что они там на, на как бы на церквалы, да? Третье, надо принять экономическую модель развития. Не развитие бесконечного МВФ этого. Что, что такое? Что они рассказывают всем? МВФ не даст денег, если мы не повысим вам пенсии, в смысле, не заберем у вас пенсии, если не заберем. Вы думаете, там получается, МВФ сидит какой-то жуткий человек и думает, что бы еще украинцев забрать? Он у них все, что просит, Соболев вам объяснял уже. Скорректируйте экономику, они не знают, как ее правильно сбалансировать. Давай заберем у бедных. Как можно было вообще проголосовать, вот это забрать у пенсионеров? И сейчас сидят здесь в студии, рассказывают паразиты, те пары. Да вы паразиты и есть. Вы, как каждый человек, который проголосовал вот за эти 15%, он, в принципе, до конца жизни должен каяться. Ще інформація цього тижня. Екс міністра фінансів Юрія Колобова затримано в Іспанії за ордером Інтерполу. На відео з мережі інтернет видно, як його виводять з відділку цивільної гвардії перед відправкою до Мадрида. Там вирішуватимуть питання про його екстрадицію в Україну. За будинком ексміністра стежили близько місяця. Нагадаю, СБУ оголосила в рошу Колобова в жовтня минулого року, а пізніше до розслідування долучився й Інтерпол. Колобов фігурує в одній справі з Миколою Азат Аровим і Віктором Януковичем щодо незаконного фінансування з держбюджету будівництва телекомунікаційної мережі спецзв'язку. Ну а Євросоюз скасував санкції щодо чотирьох українських чиновників часів президентства Януковича. Із санкційного списку викреслили імена екс заступника голови адміністрації президента Андрія Портнова, сина колишнього прем'єра Азарова та колишніх очільників СБУ Якименка та Калініна. Санкції скасовують, тому що Україна. Україна не надала достатньо доказів їхньої причетності до вчинення злочинів за три місяці. Євросоюз також може скасувати санкції стосовно Віктора Януковича, молодшого, також Олени Лукаш, Дмитра Табачника і Сергія Клюєва. Якщо Україна не надасть додаткових доказів їхньої вини, от ваш коментар до цього стисло, тому що Ви знаєте, дуже коротко. Я вам скажу, Скільки я пам'ятаю нашу страну. Столько каждое предыдущее правительство, мы, от Лазаренко это началось. Мы разыскиваем и рассказываем, что они во всем виноваты. Значит, я не знаю, кого арестуют, я вижу, что не могут ни документов дать, ничего. Я прошу только об одном. Зачем нам все время думать о прошлом, что было? Давайте сейчас Лазаренко опять начнем искать. Потом Тимошенко ищет, потом, Янукович, давайте сейчас уже, сейчас когда мы видим, что все это с нами происходило, сделаем выводы. Один раз можем сделать выводы. Каждое правительство проворовывается у нас. Ну давайте хотя бы одно посадим действующее, действующих воров посадим кого-нибудь. Неужели, вот мы живем в своем стране, вы же видите, что продолжается коррупция. Почему мы ловим старых? Давайте новых ловить. Давайте ограничим это правительство. Сейчас отправим его в отставку и проведем публичное расследование его деятельности. Строительство каких-то миллиардных заборов и всего остального. Вот тогда это будет эффективно. И знаете, опять, хочется все-таки что-то положить. Но вот послушайте, мы мы великая страна. Нам надо просто опять как-то встряхнуться, немножко вот этот вот депресняк все украинские сбросить с себя, ну, поверить, что кроме Яценюка есть у нас нормальные экономисты, поверить в то, что мы можем сесть спокойно и залатать наши дыры, спастись эту ситуацию. Это можно сделать. Я разговариваю очень много с людьми, есть экономические программы, которые готовы сегодня работать. Но мы не можем обслуживать без конца этот международный фонд. Сейчас дадут кредит, все говорят, и половина кредита тут же уходит на обслуживание долга, а половина опять нацбанк Гонтарева, который раздаст его через два часа. Мы что, памороки нам забыли, мы что, совсем уже безумные? Остановить это безумие, остановить, не брать никаких кредитов, пока не посадят всех воров. Не брать никаких кредитов, пока мы не знаем точно, что они воруют. Зачем мы это делаем? Остановить эту кредитную линию, остановить переговоры с МВФ. Сказать им о том, что нам надо реконструировать. Долг не отдавать, еще раз говорю. Спокойно сесть, надо разговаривать с ними. И объяснить, у нас война, у нас это, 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 не отдавать живые деньги. Вот это надо делать сегодня. Дякую вам, Вадим Рабінович, з опозиційного блоку був разом з нами на підсумках цього тижня. І жінчин з 8 марта. Окей. Традиційно на сам кінець цей твій. Отже, хто у нас на зв'язку? Зараз разом з нами. Пане Омеляне, добрий вечір.